Здравствуйте, уважаемые зрители, аудиослушатели, подписчики нашего канала. Здравствуйте, Анатолий Иванович. Добрый день. Патриот нашей страны, который душой болеет за восстановление справедливости, равноправия в нашей стране. Мы боремся на разных фронтах. Я тут, Анатолий Иванович, подготовила ряд вопросов, да. Я знаю, что вы ведете работу по идеологии, и этот вопрос вас очень даже волнует. Вот первый вопрос у меня. Почему вы взялись за такую сложную работу? Как это у вас начиналось? Чем вы на данный момент занимаетесь? Вот почему этот вопрос вас волнует? Вот такой вопрос. Ну, в принципе, я не знаю страны, у которой бы не было идеологии. Вот единственная страна, где конституционная идеология запрещена, это вот наша страна. Почему мы оказались изгоями на идеологической арене мира? Ведь в каждом государстве, в любом государстве есть своя идеология, есть какие-то свои национальные традиции, есть своя история, которой они и гордятся. Идеология – это все. Это идеология понимания завтрашнего дня. Вот посмотрите, вот президент Российской Федерации сам сказал, его слова, самая главная катастрофа сегодняшнего века – это развал Советского Союза. То есть президент страны объявил, что катастрофа в 21 веке – это, конечно, развал Советского Союза, ну, в 20 веке. То есть мы все понимаем, что что-то произошло. И самое удивительное, что это понимают все. И все знают, что произошло, как произошло. И поверьте мне, у нас народ очень грамотный, очень разумный и имеющий свою внутреннюю идеологию. Только у нас идеология оказалась не общей, а личной. У нас лично каждый человек имеет свою идеологию. Кто-то зациклился на строительстве семьи, кто-то зациклился на строительстве своего бизнеса, кто-то на своем здоровье. Так, идеология присуща везде. И без идеологии существование человека просто невозможно. Очень много партий, которые у нас есть. У нас их партий 46 в стране, зарегистрированных Российской Федерацией. 46? 46, Анатолий Иванович, мне помнится 4 партии. Единая Россия. Нет, партии у нас, это по словам Владимира Владимировича Путина. У меня, конечно, есть другая информация. У нас за весь период нашего становления 30-летнего, новой вехи, всего было зарегистрировано более 120 партий. Кто-то развалился, кто-то ушел и так далее. А вот существующих партий на сегодняшний день, по словам Владимира Владимировича Путина, 46. Я все-таки сторонник ему верить. Он все-таки президент Российской Федерации. Давайте будем от этой цифры отталкиваться. 46 партий. Вот если мы возьмем эти 46 партий, у этих партий есть идеология? Вопрос. И кажется, есть. И вместе с тем ее нет. Почему? Потому что каждая партия ищет какой-то новый подход и новый метод строительства будущего. А теперь внимание. А какое будущее все ищут? Вот я часто задавал вопрос со многими политическими деятелями, говорю, какого будущего вы хотите? Какое будущее вы себе представляете? И вот здесь удивительно происходит нонсенс. Будущее все видят якобы в каком-то лазурном благополучии, но механизма получения этого благополучного и развития общества никто назвать не может. И вот нонсенс. Что мешает человеку назвать механизм развития общества? Вот на сегодняшний день есть одна проблема. Вот я смотрю по телевидению, по YouTube-каналу и по нашим средствам массовой информации. Очень часто задают вопрос. Вот, кстати, в интернете сейчас очень активно ведут работу. Прямо на местном уровне, на региональных уровнях народ поднимает вопрос. Давайте формировать советы. А почему народ хочет советов? Вот все формируют советы. Они в разной форме. Они в форме верховных советов, они в форме регионального значения советы, не имеющие идеологию, они в форме советов
каких-то маленьких объединений, в региональных объединениях, там, маленьких городов, маленьких поселений тоже формирует совет. Вот что такое формирование совета, допустим, в селе? Это хаос. Это будут советы формировать те, которые могут их формировать, которые заинтересованы в своей меркантильности. И не всегда они понимают, зачем эти советы нужны. А на самом деле желание сделать советы – это просто желание найти справедливость. Подмена понятий справедливости и советов. Угу. Вот как в этом разобраться? Анатолий Иванович, вот по первому вопросу, почему именно вопрос идеологии вас мучает? Конкретно вот. Я, допустим, на протяжении многих лет, последних лет, да вообще вся моя жизнь, она была связана с идеологией. Почему с идеологией? Ну, во-первых, я был политработником всю жизнь. Мое образование, оно политическое, я закончил военно-политическую академию и занимался политработой. И, конечно, в политработе самый главный вопрос, это, конечно, вопрос становления идеологии. Когда идеология правильная, работает легче. Ведь легче разговаривать с человеком, который знает, куда идти. Что такое идеология? Это путь, по которому мы пойдем. Но как не интересоваться и не иметь желания знать, а что же мы строим? А что будет завтра? А у вас вопросов нет, а что будет послезавтра? У меня есть. Ой, очень большой вопрос это. Это многие уже понимают. Вот правильно. Вот чтобы не было этого вопроса, мы должны знать этот путь. А путь может сформировать только, конечно, понятие идеологии. Понятие вот этого движения, что мы хотим. Наше желание ввести в какие-то рамки определенного понимания. Не в рамки действия, что действие должно быть в рамках, а в рамках понимания, что мы хотим. Ведь раньше было очень просто. Мы хотим какого-то светлого будущего, определенное в общественно-экономической формации, которое определено было Марксом. Это коммунизм. Мы шли к коммунизму. Как мы шли? Вот сейчас много споров вопросов. Вот кто-то говорит, что удачно, кто-то говорит неудачно, но построено было много. И мы сейчас имеем то, что мы имеем, это было построено, что было раньше. Ведь сегодня мы еще пока серьезно за 30 лет не построили. Представьте себе 30 лет. 30 лет. Это 37-й год, прибавьте 30 лет, это 77-й. 37-й и 77-й. Разницу понимаете? Так, пойдем, наверное, последовательно, потому что у вас очень много информации, Анатолий Иванович. Вот конкретный вопрос, конкретный ответ. Возможно, мы потом вот эти вопросы более обширно будем рассматривать в следующих наших встречах. Вот следующий вопрос – это мы что наблюдаем? Почему вот люди потеряли смысл жизни? Неинтересно людям. У них есть, как говорится, материальные ценности, есть богатые, они тоже несчастны, да. Бедные люди несчастны, потому что не хватает средств существования, да. Они круглые сутки думают, откуда достать деньги, как выжить, да. Вот почему такое происходит? Вот я жила во времена Советского Союза, да, у нас не было заботы, вот, а что, какой будет день завтрашний, вот с вечера не переживали мы уверены были, что завтрашний день такой же будет спокойный, угроза не исходит ниоткуда. А сейчас почему этого нет? Почему люди встревожены? Вот что послужило? Почему так живем мы сейчас? Ну, вот самый главный вопрос, он как раз и проведен, это разобщенность людей. То есть люди, что такое общность людей? Это общность, когда люди живут общими задачами, общим строительством своего будущего. Ведь невозможно построить будущее в одной семье. Так вот, на сегодняшний день, когда вот формировал капитал, формировал идеологию потребителя, была главная задача. Это убрать у людей понимание завтрашнего дня. Чтобы люди жили только сегодняшним днем, наполнение кармана сегодняшнего дня. Так вот, а люди, которые богатые, которые все понятия богатства тоже относительные, потому что у нас бизнес-то сам как такой бизнес, мы ничего не производим. Откуда бизнес, если мы ничего не производим? Угу. Как можно делать бизнес? Да, купи-продай. Да? Но это же не развитие купи-продай. Это невозможность, это не строительство общества. Это не строительство будущего.
Это обыкновенная форцовка наполнения кармана сегодняшнего дня. И когда человек занимается наполнением кармана сегодняшнего дня, у него внутреннее противоречие к соседу. У него внутреннее противоречие с улицей. У него внутреннее противоречие даже с тем телевизором, который он сидит и смотрит. Его убеждают, что он живет хорошо, а он идет в магазин и видит, что он живет плохо. И проходит что? Проходит противоречие. Вот президент сказал, что я никогда в своей жизни, президент Российской Федерации, в своем становлении как президента никогда не подойду к вопросам увеличения пенсионного возраста. И он такое сказал. А что произошло? А произошло наоборот. Ведь посмотрите, указы президента 2012 года, если бы они выполнялись, мир бы перевернулся бы в стране. Ведь если бы были выполнены те указы президента, которые были намечены в 2012 году, вот если они просто были выполнены, то было бы, мы жили бы сейчас как в Китае, наверное. Но ничего не сделано. Это был саботаж. Саботировали. Конечно. Саботаж, да, это просто государственный саботаж, но за этот саботаж люди не поняли ответственность, а наоборот они были награждены этим же самым руководителем страны. То есть получается, люди не выполнили эти задачи, а их за это наградили. Что может думать разумный человек? Ну давайте просто, вот не будем никого критиковать, а просто смотрим сегодняшний день. Что формируется в личности? У него формируется в личности негодование. Подождите, вы же сказали одно, получилось другое. Вы же говорите, будем жить лучше, мы живем хуже. Естественно, вот это противоречие, оно формирует вот этот элемент разобщенности. Люди ни во что не верят. И на сегодняшний день наблюдается огромная политическая усталость и политическая безактивность. Он говорит, вот активно. Нет, не активно. Активны только некоторые личности. А в основном у нас идет политическая усталость всего населения. Люди устали вообще заниматься политикой. Почему? А никчемность. 46 партий, якобы что-то обещающие, но ничего никто не сделал. А почему их 46? Задайте вопрос. Почему их так много? А вот здесь как раз есть желание вертикали власти укрепить свою власть. Только через увеличение партии идет укрепление партии непосредственно вертикали власти. Разобщенность людей. Чем больше партий, тем больше разобщенности. Почему? Вот задайте вопрос. Почему у нас 6 президиумов Верховного Совета, которые выполняют одну и ту же задачу? У нас 6 президиумов Верховного Совета СССР. Все нацелены одной задачей. Ну, главная задача, которую они якобы взяли как символ, это восстановление Конституции 1977 года. Все. И почему они не могут объединиться? Ну, это тоже самое. Вот, Анатолий Иванович, мы тоже пробовали объединять, выходили на руководителей, да, этих Верховных Советов, и, увы, ничего не получилось. У каждого руководителя своя корона. Конечно, Файруза Васильевна, никогда этого объединения не будет. Почему? А у вас нет механизма для объединения. Вы же объединяетесь на уровне уговоров. Ни механизма управления государством, ни механизма идеологического влияния, доказательства идеологии. Потому что самой идеологии-то тоже нет в Верховном Совете. Есть просто воспоминания о прошлом. Давайте восстановим то светлое будущее, вернее, светлое прошлое, которое будет нам со светлым будущим, которое мы потом усовершенствуем. Но это же не идеология. Это призыв. Да. Идеология, она имеет не только констатацию фактов, она имеет правила игры. Вот для этого и была создана Владимиром Лениным ВКПБ, РСДРП, потом КПСС и так далее. Для чего? Для ведения как раз идеологии. Чтобы идеология была понята всеми. А через ее главных оппонентов и строителей этой идеологии был введен такой огромный контингент людей, как коммунисты. Это активные люди, члены партии, которые были ставленниками в диаметральном срезе общества. Они просто везде, постоянно везде, в колхозе, в больнице, в школе, в управлении государства, в Верховном Совете, в Советах. Они были везде коммунисты. И через коммунистов мы знали, что происходит в каждом селе. Они могли сказать, что плохо. Вот представьте себе, у Единой России сейчас будут присутствовать, ну хотя бы там, допустим, 200 коммунистов. Вот единороссов наших. Коммунисты скажут, подождите одну секундочку, ребята. Что-то неправильно. Тут вы говорите, что хорошо добились. Но они это могут сказать. Почему? Они видят, они это говорят от народа. А Единая Россия говорит от кого? От себя. То есть Единая Россия говорит от себя.
То есть они думают, что они якобы представляют интересы народа, потому что в любом случае выборная система, какая она ни была бы плохая, но пусть она будет виртуальная, но она как-то таким образом проводится. И таким образом вот это нет диаметрального среза общества. То есть получается, что вертикаль власти, она автоматически отошла от чаяния народа. Она занимается своими главными меркантильными делами. И такими делами занимается везде. Прокуратура, у нее есть свои дела, у судов есть свои. Они все отдельные. Суд, МВД, ну вся силовая структура, она вся отдельная. Она живет собственным миром. А где государство? Нету. Где государство? Нету. Так вот, а теперь представьте себе, вот я просто скажу такую цифру, что у нас, я не могу найти ни одного предприятия, ни одного, которое было бы 100% государственное. Ни одного. Нет. Нету. Это бизнес-учреждение. Бизнес-учреждение. Акционерное общество. Закрытое акционерное общество, просто акционерное общество. А что такое акционерное общество? Это там, где я в акционерах имею возможность мошенничать, наживаться, обманывать, подтасовывать. А мы имеем большой потенциал научности и организованности. Конечно, мы можем организовать вот данной системой без идеологического управления, мы можем создать себе систему собственного обогащения. И мы ее создаем. Вот. Ага. Я хотела привести такой пример, опросник, да. Мы опрашивали людей в соцсетях и в Ютубе. В соцсетях принимали участие 39 человек, да, 39 человек. Это уже неделю назад я скриншот делала. 39 человек за идеологию коммунизма. Вот как мы эту идеологию реализовали, как мы воспитывали советского человека, который сейчас в истории и руководители капиталистических стран с восхищением вспоминают об этом. Как же мы, что же мы сделали? Мы убили советского человека. Советского человека, вот такого человека получить, нам пришлось определенный путь пройти. Это 70 лет. Вот шаг за шагом, с детского сада, со школьной скамьи, эту идеологию коммунизма реализовали. А сейчас я в Ютубе, вот люди поддерживают, понимаете? Люди другой идеологии не видят. В Ютубе, значит, приняли участие около 300, 297 человек, и 73% людей за ту идеологию, которую мы уже знаем, работающая идеология, которая привела к успеху нашу страну. Общество воспитанное, доброта, любовь, дружба. Вот именно через эту идеологию мы добились. А сейчас я предвижу, Анатолий Иванович, после того, как попадает YouTube запись наша, да, там будут бурные обсуждения. Бурное обсуждение, я как бы предполагаю так, да. Но все-таки опрос показывает, что идеология поддерживается, понимающие люди. Понимаете? Пускай 300 человек участвовали. Конечно, поддерживается. Вот мне вот интересно, мне вот сейчас вот работа Верховных Советов, вот этих 6 Верховных Советов, я несколько ознакомлен с их деятельностью, со всеми 6. И все 6 Верховных Советов, они сейчас все борются вот за восстановление 6-го параграфа Конституции 1977 года. Это руководящая направляющая роли партии. Здесь вопрос очень своеобразный. Почему? Ну, сначала он, конечно, будет несколько альтернативен. Вот я недавно буквально встречался с некоторыми оппозиционными группами, они кричат: давайте восстановим КПСС. Я говорю: давайте. Они говорят: ну без партии. Я говорю: это как? То есть, вот видите, получается так, что со временем у людей стерлась ситуация понимания, что КПСС это вроде бы был руководящая направляющая, которая давала какие-то перспективы человеку, а вот слово партия их пугает. А для них это как будто бы какая-то такая вот, какой-то такой капкан, в который может человек случайно попасть, его так захлопнет, и он с ним потом никогда не выберется. Вот, поэтому для того, чтобы заниматься идеологией, для этого нужны быть, прежде всего, это добрые люди. Раз, добрые люди. А почему добрые?
они должны, во-первых, любить свою страну, любить свою семью, любить свою религию. Да, религию. А почему нет? Потому что безбожье – это тоже не всегда правильно. Человек должен иметь Бога, пусть он даже коммунист. И уберем вот это вот лишнее, которое вот религия опиум для народа, давайте тогда было другое время. Абсолютно другое время. Были у нас и крестьяне, были у нас и рабочие, были солдаты. И поэтому все эти вот лозунги «землю крестьянам, рабочим заводы, морякам моря», давайте уберем это все. Вот очень интересно сделало 6-е пленум КПК. Они ушли от понятия пролетариата, а пришли к понятию это благоденствие, воспитание и развитие среднего класса. Они не отрицают класс богатых. Пока не отрицают. Ну и само богатство – это только понятие относительное. Если ты имеешь 2 машины, 3 машины, то ты еще не богатый человек, потому что у тебя семья из 5 человек. И ты не всегда можешь ездить на одной машине в многодетной семье. Да, время другое. И это не говорит о богатстве. Это говорит просто о том, что другое время, другое потребление. Мы же знаем, что если кто-то раньше, допустим, лет 30 тому назад имел мобильный телефон, это был бы уже богатый человек. Сейчас люди имеют по 3 мобильных телефона и довольно бедные люди. Разное мировоззрение, разные вкусы, разные взгляды. Поэтому не надо к этому приводить. Все меняется, виды изменяются. И поэтому вот понятие даже вот китайской республики, мне она симпатична. А почему мы действительно не ставить задачу поднять? У нас сейчас средний класс уничтожен. И вот вертикаль власти радуется, что нет среднего класса. Они говорят, что вот средний класс, да его нету. Он практически находится в системе выживания. Я говорю о малом бизнесе, который тоже уничтожен. То есть государство уничтожает любое развитие. Ну, какая идеология государства? На уничтожение? Тогда страшно. Если мы скажем, что государство разрушает, вернее, вертикаль власти разрушает свое государство, тогда непонятно, это что такое за государство и что такое за власть. Мы не будем критиковать власть. Это ее личное дело. Пусть она живет собственной жизнью. Но эта жизнь касается нас. И когда это касается нас, а у нас есть дети, у нас есть внуки, и мы хотим своим внукам красивую страну. Что будет говорить обо мне мои внуки, дедушка, который всю жизнь занимался проблемами благоденствия страны, который успел, будучи на пенсии, ее развалить? Ну, просто стыдно. Вот мне просто стыдно. Вот этот стыд и заставляет иногда двигаться, заставляет иногда, будем говорить, воспринимать некоторые процессы и о них говорить. Конечно, мы не говорим о борьбе сейчас, вот мы не будем, ради бога, подождите. Потому что вертикаль власти сама делает такие вещи, что уже просто невозможно. Просто иногда, абсолютно абсурдные вещи. Вот даже с этим QR-кодом, это до такой степени так просто, это вообще-то поставлено все неправильно. Организовано все неправильно, непрофессионально. Вот я общаюсь с правительством области, вы знаете, не с кем разговаривать. Вот просто нет. Вот люди с рыбьими глазами. Их вообще не интересует народ. Они его боятся. У них своя жизнь. В какой стране я живу? Я живу в нашей любимой стране. Она любимая, почему в этой любимой стране живут такие руководители? Надо что-то менять. Надо разбираться. И в это я не разберусь. Мы разберемся все. Вот смотрите, вот сейчас мы заговорили об идеологии, которая будет оздоравливать общество, да, идеология коммунизма. И опрос это показал, люди готовы поддержать. Вот статья 6 Конституции СССР 1977 года. Там верховенствующая роль коммунистам, коммунистической партии, да, эта статья появилась именно в 1977 году, в 1936 году этого не было. Вот все-таки надо было, наверное, эту статью добавлять, чтобы начать внедрять агентов через Компартию, чтобы разваливать Советский Союз. Понимаете, вопрос такой очень своеобразный. Почему? Он должен быть немножко современен. Почему современен? Потому что время другое. Ведь почему боятся коммунистическая партия? Вот они думают, что коммунистическая партия, она может приобрести себе вид вот такой же вертикали, отрешенной от народа, как сейчас отрешенная от народа, допустим, говорит, вот вертикаль власти. Но она недоступна для народа.
Вот, допустим, раньше при Советском Союзе я беспрепятственно мог прийти к первому секретарю обкома партии. Беспрепятственно. То есть я приходил, если он занят, я записывался, он меня принимал. Сейчас же, чтобы дойти до губернатора, это есть сложности. Там такая плеяда всевозможных, по какому вопросу, а что вы хотите, а может быть вы как-то измените свое мнение, а может по этому вопросу он вас может и так далее и подобное. То есть для того, чтобы встретиться с руководителем, надо готовиться. Они на разговор не готовы, они говорят, Не напишите готовы, на да. бумаге, мы вам Напишите ответим. на бумаге, да. Они не готовы разговаривать. Не могут общаться напрямую с нами. Это полная деградация, понимаете? Вот сесть за стол, поговорить с этим губернатором невозможно. Он не готов отвечать на наши вопросы, понимаете? А что было при советской власти? При советской власти были коммунисты, потому что была партийная организация, где не говорили секретарю обкома партии, что вот он всем владеет, партия, то есть есть конференция, на конференции присутствуют все. И колхозники, и комбайнеры, и учителя, и ученые, и представители власти. Ведь представьте себе, мы сейчас соберем, допустим, вот какой-то съезд, вот как вот съезд Единой России. Представьте себе, на Единую Россию приглашать там колхозников, приглашать каких-то малых... Вы что думаете, не будет там 2, 3, 4 человека, которые скачут и будут критиковать их? Будут. А что при советской власти не было критики? Да вы возьмите любой доклад любого партийного руководителя, 20% доклада – это критика. Критика недоделанной работы. А возьмите выступления наших руководителей сегодня. Да вообще они все гениальные. Одни успехи. У них нет ни одной ситуации, что они не выполнили. Они говорят, вот у нас есть проблемы, мы их сейчас будем решать. Да эти проблемы, они у нас постоянно. У нас нет ни одного вопроса, ни одного, который бы за 30 лет был решен. Ни одного. Вы не можете назвать ни одного вопроса, которые бы были решены за эти 30 лет. Спрашивается, нужна ли идеология? Да я, понимаете правильно, это не мое мнение. Я не Ленин, я не Троцкий, я не Путин, я просто обыкновенный обыватель. Любому обывателю понятно, что что-то в данном королевстве надо менять. Или хотя бы дополнять. Но менять буду не я. А менять будете вы, мы все. Да. Вы затронули вопросы интернационала и многонациональной системы. Да у нас вообще, по национальностям у нас нет понятия интернационала, мы вообще не работаем. Мы не работаем по этому вопросу. У нас только вот в области у нас 360, более там где-то около 400 национальных объединений только в области, которые отдельно занимаются культурой, отдельно занимаются спортом, отдельно занимаются какими-то музыкальным творчеством и так далее. То есть они самостоятельны. Но это инициаторы, которые просто не могут жить без этого. Это естественный процесс. Ну, а кто будет этим процессом руководить? Ведь у нас есть Министерство культуры, но поверьте мне, это Министерство культуры, если мы с работниками культуры разговариваю, у меня такое ощущение, что они сами бескультурные люди. Да, они не культурные. Совершенно верно. В Министерстве культуры бескультурные люди. У нас в Министерстве здравоохранения не врачи. У нас в Министерстве образования не учителя. У нас получается, что министерствами руководят те люди, которые не понимают, чем они руководят. Но зато они хорошо разбираются в бизнесе. Нельзя из страны, а вот теперь, внимание, пришло так к главному вопросу. Мы из страны сделали один всеобщий бизнес. То есть все здесь получают прибыли на стране. Страшно. Но это ситуация. Анатолий Иванович, мы сейчас почти 30 минут говорим, да, сейчас мы прерываемся, мы будем продолжать нашу беседу, еще не раз будем возвращаться к коммунистической партии, да, не раз будем возвращаться, поэтому я хочу вас поблагодарить, что вы согласились записать немножко. Спасибо большое. Спасибо. Потому что начинать нужно. Вот сейчас будем наблюдать обсуждение людей. Под этим роликом обязательно появятся такие колющие вопросы и так далее. Давайте следующие записи мы как раз и будем отвечать на вопросы, которые под роликом этим. Мы дали как бы для обсуждения тему.
А сейчас далее будем смотреть, какая будет реакция людей, будет ли понимание, или люди готовы что-то другое предложить. Давайте будем общаться в таком формате. Давайте. Хочу поблагодарить вас, уважаемые зрители. Спасибо. На этом мы Спасибо. закрываем нашу Спасибо. передачу. До следующей встречи. Спасибо вам. Спасибо. До свидания.